Простите, а вы тот самый кот, что садились в трамвай? Я. Приятно слышать, что вы так вежливо обращаетесь с котом. Котам обычно почему-то всегда говорят «ты», хотя ни один кот никогда ни с кем не пил брудершафта. Ну, вы знаете, мне кажется, что вы, в общем-то, не очень-то кот. Спасибо. Балбес он, балбес. Вы скажите ему об этом. Можно телеграмму послать или письмо. На то и почта. Шарик, ты молодец. И правильно это. Если бланк поздравительный, адресата сначала поздравить надо. Ну, хорошо, хорошо. Поздравляю тебя, Шарик. Ты балбес. Выходи! Выходи, подлый трус. Ребята, давайте жить дружно. Вижу, кто-то из встречных был неприветлив и когтист. Я что, все еще сплю? Кто же это так полоснул? Баранды Брандашмык? Так, дай поближе взглянуть. Что ты хочешь? Рану нужно обеззаразить методами чеширской медицины, иначе инфекция и гнойный абсцесс. Нет, лучше не стоит. Я проснусь совершенно здоровой. Позволь, хоть повязку наложу. Ну, а зовут тебя как? Алиса. Наша Алиса? Единого мнения пока нет. Ах, я всегда сторонюсь политики. Все отдам за сапожки. Мяу.